Каждый день можно видеть больше и больше проблем. И знаете, хочется дать такой ясный, прозрачный ответ. С одной стороны, почему это происходит. С другой стороны, как из этого выйти, что нужно делать. И прежде всего, само собой это происходит, потому что люди находятся в иллюзии они не находятся в реальности. И потом, когда человек он сталкивается с реальностью, то у него происходит шок например, человеку говоришь, нужно там к Богу прийти, нужно в церковь прийти. И человек говорит, да зачем мне это надо? У меня там забот не в проворот, деньги зарабатывать, и это то. И знаете, вот мы служим, мы священники, и десятки лет мы взывали к людям, что нужно идти к Богу, нужно уделять время Богу, потому что если мы не идем к Богу, не следуем за Богом, мы тогда удаляемся от Бога. Но есть Бог, есть Дьявол. Если мы удаляемся от Бога, значит мы приближаемся к кому? К Дьяволу. А если мы приближаемся к Дьяволу, рай оканчивается, да. происходит проблема. Так как это и произошло в раю. И знаете, это вот как примерно, вот есть день и ночь. Вот день солнце светит. И ты говоришь, я свободен, я от этого там, не завишу и так далее. Нет, ты от этого зависишь, потому что для того, чтобы солнце светило, тебе нужно следовать за солнцем. Понимаете, да? Нужно следовать, и тогда ты будешь во свете, потому что Бог есть свет, и за Богом надо следовать. Если ты не следуешь за солнцем, ты остаешься, я занят своими делами. Приходит тогда ночь, приходит тьма, Точно так же есть Бог, есть сатана. И когда мы пренебрегаем законы, на которых э, зиждется весь этот мир, вся эта вселенная, происходят проблемы. Мы маленькие просто <laughs> букашки, можно сказать, в этой вселенной. А мы пытаемся игнорировать это все. И человеку говоришь, тебе нужен Бог, тебе нужен Иисус. И человек говорит, чем мне может помочь Бог? идет война или коллапс или какие-то проблемы. Как может помочь вообще Бог, как может помочь Иисус. Ну вот я, например, уже показал, как может помочь Бог. Если ты с Богом, тогда тебе светит рай. Если ты с сатаной, тогда тебе светит ад. Элементарно, знаете, вот как говорится, на пальчиках я тебе объясняю и показываю эти моменты. Точно так же. Когда говорят, ну, вы говорите, придите к Иисусу, чем Иисус мне может помочь? Отложи там свои дела, надо Богу уделять время, конечно, надо следовать за Богом. Тогда действительно сатана не будет иметь места. Война, проклятие, беда, весь этот террор, все это сумасшествие, весь этот коллапс, который происходит. Кто это делает? Ни для кого не секрет. Это делает сатана, это делают черти, это чистый сатанизм. Почему? Потому что люди дали место кому? Сатане. Значит, они провтыкали. Провтыкали время, провтыкали возможность быть с Богом, следовать за Богом, чтобы быть под покровительство Богом. И это в мире происходит как бы бесконечно, это можно видеть. И что потом? Есть история, Библия тысячи лет истории описывает очень хорошо израильский народ начинают взывать к Богу, приходит милость, приходит благодать Божья, приходит просветление, то люди они надеются на что угодно, на кого угодно, им не до Бога. Когда приходят проблемы, куда люди, кому взывают тогда, о ком они вспоминают? Бог. Зачем вспоминать, когда пришли проблемы, когда Сатана пришел, хочет тебя убить, поработить, изнасиловать, вообще разрушить, забрать все у тебя святое, близкое, родное и так далее? может, надо всегда иметь Бога в разуме, всегда следовать за Богом. Поэтому как может помочь Иисус? Вся Вселенная, она настроена на Бога. И человек, он настроен точно так же на Бога. Поэтому у нас есть программа действительно, которая помогает людям до края Земли. Потому что много людей нуждающих, желающих, жаждущих, особенно сейчас. И, знаешь, войны были, и их не меньше, их больше становится, и коллапсов, и проблем, и все идет по земле. если это сегодня где-то нету, это ж не значит, что завтра не будет. Надо быть готовым, надо быть в реальности, нужно понимать. Для этого нужно следовать за Богом. Как вот следуешь за солнышком, тогда во свете, потому что Бог и говорит, Иисус говорит, я есть свет, и всякий ходящий во свете не будет находиться во тьме, он будет знать, куда идет что и как и почему. Поэтому да благословит вас Господь, чтобы вы услышали и уразумели. Поэтому покаяться, ибо Царство Божие приблизилось, и приложить усилия, чтобы Царствие Божие наполнило твою жизнь. Тогда будут до свидания все проблемы, которые есть на уровне духа, души и тела. Это сложно? Нет. Поэтому Иисус 2000 лет назад пришел и показал, как это работает. Потом это продолжили апостолы делать. И сейчас это продолжает делать его святая церковь первенцев. Точно так же церковь Слова Божье это делает, миссия Слова Божье это делает. Первый шаг – это, понятно, нужно уверовать в Бога. Второй шаг – это нужно находиться в семье Божьей. Иисус, Он учит о семье. И когда к Иисусу пришли, Иисус проповедовал, тут ученики, люди были, нельзя было зайти, столько людей. Говорят, там родственники твои на улице, мама, сестры, братья стоят. А Иисус указывает рукой своей на учеников и говорит, вот моя семья, вот братья, сестры. И поэтому, знаете, всегда в истории и сейчас есть братство или были разные братства. Но откуда это берется? Вообще церковь, это семья, полноценная церковь, которая пребывает в воле Божьей. А воля Божья – это ученичество. Это ни направо, ни налево от учения Иисуса Христа. А 11 глава Матфея Иисус говорит, «Придите ко Мне, все труждающиеся и обремененные, и Я успокою души ваши. Возьмите Иго, он легко». То есть проблема с душой – придите к Иисусу. Вот в чем суть. Удаляясь от Иисуса, удаляясь от Бога, ты должен понять, ты тогда приближаешься к сатане. Вот и все. Или, или. Или Бог, или сатана.